Речка Северский Донец Тут в районе саманевки Был автомобильный мест Террористы, утекающие, его подорвали Будем восстанавливать мост, только не вот этот, который уничтожен а поставим новый. Тяжелый механизированный мост, который обеспечит переправу с одного берега на другой. А что здесь произошло, до? Да? Когда выбивали боевиков, они за собой просто обрезали следы, убрали дорогу, которая не позволяет пройти ни мирным жителям, ни вооруженным силам. И мы сейчас поставим тяжелый мост. Вот э, для чего? Тяжелым мостом будут пользоваться все. Вот, то есть, как и для того, чтобы мы продвигались вперед, так и мирные населения, местные. Мост грузоподъемностью до 60 тонн. То есть может ходить любая техника. И, скажем так, насколько это сократит путь движения, потому что куда сейчас машины ходят? Вот. Значит, ну, ориентировочно это на час времени сократит, а по километрам Километров немного, около 15, но нужно проезжать через город свой. Танки досить непогано проклали. Тут первинний маршрут, черга за полковою землерійною машиною, шляхопрокладчиком. Зараз інженери випадку під'їзди до майбутнього мосту. По слідам, где ездил танк, ходити безопасно. Адже навряд ли тут остаются какие-то мины.